В общем, ребят, продолжение тому видео, в котором задавал вопрос по стуку. В принципе, варианты пошли пока, но пока не те, которые я хочу услышать. В общем, смотрите теперь мое подозрение, что здесь может быть, что стучать. То есть я говорил, что исключен шатун, исключен корень, исключен палец, исключены клапана доставания. Но сейчас пальцами уже трогали, видим, просто он вытертый. А так вот, ну, Кирилл, как ты делал? Поделай. Вот здесь стук. Слышишь? А первый для сравнения? Тоже есть, но меньше. То есть, возможно, излишний. Ты можешь не болтать, блядь. Я вооружаю. Вот сейчас покажу вам вредителя вот этого. В общем, вот это подозрение, что юбка поршня стучит по цилиндру. Ну, сейчас все извлечем и уже измерительными приборами я вам скажу разницу в величинах. Ну вот они, один из них, виновник торжества, у нас на столе находится. Видим, у нас все поршни от с 1 по 4 лежат. Есть определенные подтянутости. Но юбка, как правило, на всех живая. На всех, конечно, кроме 4-го. Так, вот, видим. Тут все живое. А на 4-м вот такое вот безобразие. Особенно вот здесь. Вот видно, да? Насколько сильно потянуто. Значит что, ну, визуально есть визуально. Давайте приборам верить. Значит что, берем микрометр. Значит, от чего будем отталкиваться? Давайте, вот у нас 0,5 поршень новый. Так, видно, нет? Где тут 0,5? О, все. 0,5. Давайте его промеряем микрометром. Так. Значит, у нас получается 80,47. То есть минус 3 сотки от 80,5. Так, видно, нет? Стой, не шевелись, не дергайся. Ну вот, короче, 80,47. Так, теперь проверяем. Допустим, давайте по первому цилиндру проверим первый поршень. Сколько он у нас уже в износе. Во-первых, как вы, если видео смотрели, вы помните, что поршни эти уже бэушные устанавливались. Ну, собственно говоря, под них и точились наши цилиндры. Если у нас тут был 80,47, то этот 80,31 почти. Даже меньше чуть. Нажми пальцем на экран. На экран, где, куда здесь? Четкость навести хочешь. Да, нажми. Еще раз. Пусть на слово верит. Ну. Ладно, хорош тебе по экрану бить. О, видим. Да не дергайся ты как пьяный. Все, видим, 80,31. Все, а теперь хорош тащиться. А теперь давайте проверим поршень, который нас, собственно говоря, беспокоил. Я, конечно, не знаю, но что-то мне кажется, он еще меньше должен быть. Ловим серединку. Так. Опа-на. 80. 20. А какой 20? 11,5. Ой-ой-ой. Вот вам и, скорее всего, причина стука. Тем более, если у нас тут 3 сотки минуса, в идеале у нас, грубо говоря, 3-4 сотки допуска дается по зазору, то есть у нас цилиндр где-то 80-51 должен быть. Плюс у нас по-любому там он уже немножко изношен, тем более на 4-м цилиндре, который у нас бьет. Это мы сейчас при помощи нутромера можем тоже проверить износ самого цилиндра. Кстати, сейчас возьмем, наверное, и пойдем туда. Ну, то есть, видим. А сколько у нас получается? 30. Здесь у нас 31, а там 47. О, 36 соток, правильно? Вот. 3 с лишним десятки, как вы думаете? Грубо говоря, 3,5 десятки может издавать стук или нет? Ладно, настраиваем нутромер, смотрим еще цилиндр и точную тогда вам цифру скажу. Так, вот, значит, подошли к блоку. Смотрим. Конечно, следы потянутости видны.
Видим, у нас по бокам хон еще живой, красивенький, все. Тут же есть определенные потертости. Так. То есть, ну, эти потертости, скажем так, ногтем не чувствуются. Нет, чуть-чуть что-то цепляется, но, скажем так, это не сильно криминально. Бывают царапины вообще ужаснейшие. Так, значит что? Берем нутромер, держи. Так, сверху. Ну да, давайте для начала опустим старый поршень. Старый поршень и посмотрим. Ну вот юбка поршня. Вот, опускаем поршень и видим его люфт. Вот. Как вы думаете, Ниже чуть можете это на стук давать? Там выработка. Еще будет больше, конечно. Да тут выработки практически О, нет. еще больше, аж щелкает. Видим, какой ход. Берем, значит, новый поршень. Так, давай, то же самое. Опускаем его сюда. Ну, сучка все-таки плотнее, чем положено, да? Так, видим, поршень у нас плотнее по той причине, что цилиндр у нас, ну давай микрометром промеряем, точились под старые поршни, которые уже изношенные там, на сколько, допустим, я не знаю, на 3 сотки они изношены были или на 4. То есть и под них и точились наши цилиндры. Теперь эти новые поршни, которые, естественно, не изношенные, у нас туда не влазят. То есть вариант какой? Варианта 2. Как ты телефон держишь? Ну, так. Вот так вот надо держать. Вариантов 2. Самый правильный, но самый дорогостоящий. Это будет у нас вариант. Снимаем блок, раскидываем его полностью и заново растачиваем под новую поршневую. Под вот эту. Это будет самый правильный, но самый долгий и самый дорогой. Вариант второй. Конечно, это несколько неправильно, но отвозим либо все 4, либо хотя бы один поршень к токарю и подгоняем их по размеру. А какой конкретно размер, сейчас я промерю нутромером. Держи. Пальцы. Ну ты ж смотри, блин. Оператору, блин. У нас в плюсе 2 сотки. 2 сотки, но сотка на расширение по-любому маловато. То есть в любом случае нам поршень хотя бы пару соток надо снять. Ведем ниже. То есть видим, у нас цилиндр в этой плоскости идеально 2 сотки. Разворачиваем. Здесь смотрим. Так, здесь у нас пока 4 сотки. Опускаем, опускаем, опускаем. В этой плоскости у нас 4 сотки. То есть получается что? Получается у нас нашим поршнем на 2 сотки уже разбило. Эллипса аж 2 сотки. То есть в идеале этот двигатель точить под новые поршни. Растачивать. Ну если, скажем так, закрыв глаза на продажу, то можно один поршень подработать под данный цилиндр. Лишь бы он не стучал и выпускать дальше. Но я этого не говорил. Так ты этого не Принимаем хотел. решение. Так, ну что, вот продолжение. Видим, 4-й поршень поменяли, решили все-таки вариант быстрее делать. Это, скажем так, устранение неполадки самым дешевым, самым быстрым образом, способом. Значит что, вот наш поршень, помните, как он стучал? Видите этот. Этот взяли 0,5. И, как я говорил ранее, что блок у нас растачивался под бэушные 0,5 поршни, которые были у нас когда-то ходили на каком-то другом двигателе. Поэтому у них определенный износ имелся. Естественно, очень плотный. Пришлось нам отдать токарю и сошлифовали мы 4 сотки с него. Тогда он залез. А так он у нас здесь клинил. Так, ну все. Собираем, заводим и слушаем. Так, ну, в принципе, заводим, слушаем. Все у нас собрано.
Ну, все, как слышим, вопрос у нас исчерпан. Стук у нас ушел. Ребята писали в комментариях, ой, ветер барашек. В общем, мне в комментариях писали, что может и поршень доставать до клапанов. Ну, в первой части видео я говорил, что это исключено. Тем самым, что мы увеличили зазор на клапанах по 0,4, там почти по 0,5 мм. То есть, если бы доставало, то раз, оно бы изменилось. Во-вторых, когда демонтировали мы головку, видно было, что поршень у нас чистый, ничто по нем не било. То же самое и речь о клапанах. Значит, второе, что распредвал в постелях, тоже нет. Коленвал коренной тоже нет. Почему? Потому что проверяли на разгрузку и слышно было, что конкретно 4-й цилиндр. То есть это могло быть все что угодно, но не коренной и не распредвал. Стаканчики, да, и бывает имеет место, но такой сильный стук они не будут давать. Значит, что еще там писали? Несколько там за стаканчики, за постели распредвала, как бы, грубо говоря. Шатун, я же говорю, исключен, потому что я промерил микрометром. Все у нас в нормах, слава богу, не успела сожрать коленвал. В общем, вот что может давать наших 36 соток люфта на поршне, да, допустим. Вот такой стук неприятный, как будто у нас застучал шатунный вкладыши, там на вкладыше вот шатунный бугель. Значит что, всем спасибо за комментарии, что поучаствовали. Хотя, когда вы писали, я уже приблизительно догадывался, в чем может быть беда. Так как я и говорил, что предположение было, но не мог я предположить, что настолько может он стучать. Но когда старый моторист подтвердил эту версию, мы действительно призадумались и решили попробовать подкинуть вот поршенек уплотненный. В общем-то все, двигатель работает нормально, как обычно, старый дизель. С определенной шумностью. В общем-то, все заводится, все едет. Как бы и ничего не стучит, как раньше. Сейчас могу вам ставить вкладочку шума, как сейчас работает. И вкладочку шума, как работал раньше, для сравнения. В общем, все, ребят, кому видео понравилось, может кому-то будет полезным. Кому не понравилось, можем ставить дизлайки, писать в комментариях, что не устраивает. В общем, всем удачи, всем пока.